zapytać się trenera, czy jest pierwszy raz w Polsce, czy w najbliższych turniejach, jak ocenia poziom tego turnieju, jak mi się tutaj poświęcimy, podoba organizacyjnie. Ja rozumiem pytanie, nie pierwszy raz, nie byłem w Sanwocie, na pewno przed latem. Dużo spodobało się Sanwocie, jak to nie ma rozmysłu, nie spodobało się na Magadniusza. Dużo dzieci, on bardzo prysył, on jest zachwyt, jest dużo spodobało. Będziemy starać się w naszej komandzie. Ja teraz za 2014 roku, jeśli będziemy mieli następny drogacz, to będzie się na dwa roku, to będzie Много очень сказал, да? А, да. Много очень сказал. Я понял. Можешь перекласти? Да. Да. Ну, перекладай, попробуй. А можете поговорить? Что, ну, очень все понравилось. Бардо, что ему подобало тренерови. Да. Ми другий раз на польському турнірі, на цей турнір у нас однозначно фаворит. Дружина є вже другий раз в Польщі, але цей турнір є о вєле лепший, ніж тамчі. Дуже подобався нашим всім гравцям цей турнір, ну і всім іграм. Всім заводникам ще дуже сподобав цей турнір. І у нас в цій команді 5 чоловік 2014 року. В цій дружині є 5 грашей рочника 2014. И будем надеяться, что нас пригласят на следующие турниры и с удовольствием приедем еще. Маем надежду, что их запрошу на следующие тоже два турнира. Ты мне повідь, скажи, бо у вас есть война, чи маче розгривки огульнокрайове, чи только в регионе? У нас маме, ну, Веля, ну, очень мало турниров сейчас есть у нас в Украине. И если они есть, то они только на Западной Украине. Ну, но мы ездим туда. Они есть по всей Украине, но мы дальше Запада как бы не едем, так можно сказать. Есть очень мало сейчас турниров, але сам турнир, але они ездят, ну, там, в Сходнем Чеч. Але чи сам розгривки? Огульнокрайове нема. Розгривки то еще? То есть лига, лига, сама Украина. А есть целая лига, да, но... есть, ну, играется чемпионат, скажи, но наша команда не едет дальше, чем Киева. До Киева это максимально, что мы едем. Так, есть лига, но они не едут далее Киева. А запитай еще пана, чи вообще играл когда-нибудь в кошиковке, або, або только с тренером? Вы играли когда в баскетбол? И играющий тренер тоже, БК Кружера, ты еще играешь, скажи, играющий тренер. Гра, але сдали тренера. А какие сукцесы, чи мав какие сукцесы, как тренер, чи как дружина, największе такие сукцесы? И чи ту есть, якісь есть хлопцы, очень уталентовані, что показал меч гвязд? Co? Czy są utalentowani tu chłopcy? Ilu jest takich fajnych, co mi się spodobało? Сколько у вас хороших игроков в команде? Ой, у нас все хорошие. Все хорошие. Все хорошие игроки. А организационные, хотел, едение? Вшетко супер, вшетко супер. Ну, нема такого, что не бачится, вшетко нравится. То дякуємо, а як ще у вас успокоїть, то ми приїдемо до вас. Будемо чекати, а будемо надіятися, що все спокійно.